Всем привет! По немногочисленным, но настойчивым просьбам сейчас разберу песню группы «Машины времени» «Костер» в том, как ее исполняет Роман, очень близко к тому, как он ее исполняет. Если какие-то неточности, ошибки, сразу прошу меня простить, я старался. Думаю, давайте начнем тогда с аккордов для начала. Вступление аккорды EM, G, полный, как я его называю, то есть у нас зажаты две первые струны на третьем ладу, то есть 4 пальца используются для аккорда G, и аккорд D, причем D мы играем местами, в одном месте мы играем хаммер. Я не буду сейчас точно говорить в каком, нужно просто на слух это сделать, несложно. Собственно, звучит оно так, да? G, D, хаммер. Переход к куплету я делаю по заглушенным струнам, да, то есть после вступления. Така, така, така. Просто, да, то есть вверх-вниз, вверх-вверх, вверх-вниз. Вот. Это просто, чтобы вот этот переход был, чтобы когда начинаешь петь, было более ярко. Теперь куплет. Здесь аккорды простые тоже. EM, G, опять же полный. D, опять же с хаммером. C, HM и EM. Да, снова. Все оболит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то Дэм оборит. С, HM, С, следа. И каждый раз мы между куплетами проигрываем вот это. Вставляем этот элемент, о котором я сейчас отдельно скажу. Это самый сложный и самый интересный элемент в этой песне, конечно. По аккордам куплета разобрались, куплет ясен. Про бой сейчас скажу тоже. Вначале все-таки аккорды закончим. Теперь припев, там аккорд С, До, Ре, Д и ЕМ. Потом второй круг С, HM, ЕМ. И третий круг С, G. Причем здесь я уже играю не полный, а просто G его достаточно. АМ, ЕМ, С, HM, ЕМ, конец. Да, то есть еще не все дорешено. ЕМ, С, еще не все, HM, решено. Еще не все погасли краски дня. ЕМ, С, еще не жаль огня. HM, и Бог хранит меня, и EM. Опять выходим на вступление. Здесь, как вы слышали, вот на этом EM такое, создается такое давление некоторое, напряжение, вот, и потом оно разрешается C, G, AM. Вот. Это что касается аккордов. Теперь насчет боя. Бой, я даже не знаю, в каком уроке Роман его представляет, но он достаточно несложный, на мой взгляд. По басу удар вниз по всем, вверх, вверх, вниз, вверх. Ну и, соответственно, просто играем, да? Здесь я считаю важным для более качественного, так сказать, исполнения именно вот это разделение сохранять. То есть один только удар по басам, все остальное, хоть удар по всем струнам потом, я все равно стараюсь бить уже чуть ниже, чем басы, чтобы как бы это более, то есть тут какая-то мелодическая линия, да, то есть бас у нас сыграл, и потом мелодическая линия идет. Можно также играть большим пальцем и потом указательным, если очень хочется так тонко сыграть, нежно. Вот. Но я играю в позиции боя голов всю песню. Так, это сказал. Тут вообще важна, тут нужно так чуть чувствовать песню. То есть, мне Роман, когда я первый раз выкладывал, мне тоже сказал, что, Максим, тут динамики немножко не хватает, все слишком одинаково, ровно играешь. Я поэтому немножко это подстроил. Например, там просто вот один из примеров, там, когда вот это «Коль ночь длинна, то жгут едва-едва и берегут силы дрова», то я все время стараюсь играть именно по басовым струнам, по 2-3 верхним струнам и так совсем не сильно, да, не громко. Вот, типа «Темная ночь», там вот это все.
все ходят, стараются силы беречь. Вот, это просто например, да, или там наоборот, когда на ашем во втором, вот перед первым куплетом, место, где там чуть громче поешь, и там наоборот чуть тише играешь, и потом даешь это, и как бы такой всплеск резкий звучит более эффектно. Так, это вроде все такие общие советы. Теперь по главной фишке песни, это вот этот элемент на аккорде EM. Как он играется? Значит, мы, во-первых, по самому этому элементу, это барре безымянным пальцем на третьем ладу. Причем важно, чтобы были зажаты первые 3 струны. Вот. Это, в принципе, вообще довольно полезное умение, потому что потом можно также ставить аккорды на барре. Да, то есть... а можно... То есть это позволяет, ну, с определенной долей тренировки, да, там потом чуть быстрее ставится и, может быть, чуть удобнее, чем трехпальчное барре, которое многие недолюбливают. Вот, так вот, возвращаемся к песне. Здесь вот это барре на третьем ладу, но здесь, причем оно не посередине ставится, да, а именно первая, вторая, третья струны должны быть зажаты. И теперь мы берем EM, и теперь что касается ритмики, да, то есть у нас получается опять удар по басовой, потом вниз. Тум тага да там там тага да там там. Получается, да, то есть вниз, вниз, вверх, вниз, и потом вот следующий удар вверх уже на этом барре вверх. Вниз заглушенный получается, и вверх уже звонкий, но барре мы уже убрали. То есть это просто по открытым струнам, по сути, на аккорде EM. Как вы слышите, удар вниз не всегда заглушенный, то есть он такой средний. Здесь это звучание, оно не совсем идеально чистое и такое прозрачное, но это как бы мне так и хочется, чтобы было, потому что это такая фишка, она немножко такая расхлябанная, немножко такая таун-даун, и вот это таун, оно должно как-то, мне кажется, звучать не совсем идеально чисто, а чуть-чуть грязновато. Вот, ну это как раз этот эффект и достигается. Вот, надеюсь, это все понятно. Если вопросы, пожелания, пишите, звоните. Счастливо.